сами в нашей программе в последние недели не раз все-таки мы основной и бизнесмен, что я потому что наверное, еще как щепетильные британские нефтяные компании «Бегит», создать стратегические с нефтью, которая вообще-то принадлежит лучше активности. И что там не говорилось, проверить будут гости, допустим. Да, в программе как раз чего были помощены закрытые встречи президента Медведева удовольствия. А еще поехал швейцарским альпом на специальном уровне. Чем эти крутые списки региона напоминают в итоге мировой экономики? Удовольствие ждали от китайцев,